В непостоянстве плещется душа, всплеск синусоиды сердечных трепетаний. Болезни, смерть умеют так смешать, не удержать и новыми мехами. Что нравится излюблено в усладу, уже колышется, линяет и стареет. Течет меж пальцев не удержать, не сладить, и с каждым часом прочь летит быстрее. Ни адреса, ни в телефонный номер не обещают сохраниться долго. Глядишь, поищешь, он окаянный помер. На урках долговечнее наколка. Как обрести уверенность в любимом, как сохранить нам неизменность дружбы, дабы что ветреное пролетело мимо, возлюбленной нашей неизменно служит. Стареет кожа и ветшает дум, а одежда рассыпается, как ветошь. Не сохранить на поясе узлом под эпитафией с некрологом вчерашний светоч. И вдруг, о, как я рад, окончив поиск, нашел Иисуса вечного вождя. Я близок стал ему, как к шреслам пояс, заждался истины, как в засуху дождя. А он не просто человек, но Бог, не просто жил воскрес, но жив вовеки. Мой дух пленен им, иначе не смог. Плевок землей мне наложил навеки. Захолонуло в счастье небывалом, душа охвачена чистым постоянством. Все идеалы рухнули, воскресы под завалов. Пир для меня устроен, невыразимо яство. Стеклянным морем скрыта суета, любовь к воскресшему немеркнущий маяк. Встречай же человечество Христа, он путь прямой, не суета, змея. 30 апреля 2005 года.